Зажигаем костерок, потому что кто-то дох. Что здесь происходит? Нет, вы понимаете, что здесь? Фу, ё-моё, что здесь происходит вообще? Хотели мяско пожарить, и он воняет, как кусок говна. Да гори ты, говна кусок! Гори! Кстати, ребят, я пока вон там он стоял, смотрю, кстати, потихонечку, пока я вон там он был, я, короче, вот на том стульчике, вот на этом, вот на стульчике, вот на этом. Я, короче, пока на нем сидел, вот. У меня телефон был на ярком солнце, на жарком таком солнышке. У меня телефон просто перегрелся до 50 градусов. Вот. Это серьезно, у меня есть приложение, которое его температуру мерит. Это наше спальное место, кстати, на сегодня. Вот, ребят. Он полностью, короче, ребята, перегрелся настолько, что мне телефон не разрешал зайти в камеры, не разрешал включить интернет. Он вообще мне почти ничего не разрешал. Я не знаю, может даже телефон не включался, но я включал только приложения нужные, и они не работали, ребят. Это капец какой-то. Он у меня вообще... Он реально горячий был, ребят. Я офигел просто. Это было жесть. Положил его в тенек, я не знаю, сколько он грелся, но он... остужался, но он долго остужался. А теперь машина остужается. Смотрите. О! Костер горит. Загорелся. Загорелся, родимый. Так. Короче, ребят, красота. Ребят, я накупался сегодня. Наверное, купался дольше всего в своей жизни. Ребята, из воды, наверное, несколько часов. Часа 4 я точно в воде провел. Даже больше наверняка, ребята. Я уже потом сел на корточках. Сидел. Стою. И капец. Ну что ж, ребята, солнышко, кстати. Вон солнышко, ребята, там уже где-то за тучками спряталось. Я уже, ребят, переоделся. Вот, потому что очень холодная вода уже. Покажу вам напоследок этот видок красивый. Вон тут, ребята. Ай, какое хорошее место. А тут, ребята, охренеть, ребята, вы поняли?
Вы заметили? Я не заметил вообще. Тут еще одно место для спанья есть. Ребята, да вы... Нет, вы прикиньте. Походу я там спать буду, ребята. Это вообще жесть. Очень круто. Палатка просто обалденная. На 4 человека точно, так что балдеж. Все, всем спасибо и всем пока. На этом влог потихонечку подходит к концу. Вот. У вас есть... Это предпоследнее, наверное, но может будет еще экстренное включение. Вот. Но пока что это предпоследнее для меня. По моим задумкам, так что не думаю, что будет что-нибудь. Вот. Просто попрощаюсь потом ночью уже вечером. Все. Всем покеда.